Вкусного всем! Этот рецепт ризотто необычен. Он утвержден муниципалитетом Милана в 2007 году, и только он имеет право называться ризотто по милански. Alla milanese. Хотя миланское одно из базовых и основополагающих в семействе ризотто. Рецепт его несколько отличается от наиболее распространенных вариаций в Италии. Во-первых, обязательным ингредиентом является говяжий костный мозг и шафран. Во-вторых, тем, что в нем не используется вино. Категорически оно может перебить вкус и запах шафрана. Помимо шафрана и говяжьего костного мозга понадобится рис, сортов арборио, карнаролли или виолоне нано. Для ризотто я чаще всего использую арборио, а к примеру виолоне нано даже не встречал. Говяжий жир. Его можно заменить на сливочное масло, пару столовых ложек, но удвоив дозу костного мозга. Бульон должен быть не из кубиков. Если что, у нас на канале есть рецепт бульона фюме, концентрированного органического бульона, который долго хранится и в любом количестве сразу появится у вас под рукой. Из овощей только лук. В этом рецепте без чеснока. Сливочное масло и пармезан. И, конечно, шафран. Щепотка этой драгоценной пряности. Для начала бульон выльем в кастрюлю и поставим подогреваться на малом огне он должен быть постоянно горячим, это важно. Лук просто нарежем мелкими кубиками, размером не больше рисинки, которая сварилась. Говяжий жир нарежем кусочками, небольшими. Шкварки мы потом выбросим, но нужно, чтобы жир быстро вытопился. Объем жира 2 столовых ложки, если у вас уже топлен. Но именно говяжий, не свиной. Пармезан натрем на мелкой терке. Миланская ризотто делает именно с пармезаном. Хотя в других регионах вполне подойдет пекарина. Но оно более резкое на вкус, перебьет вкус и запах шафрана. Говяжий костный мозг просто разомнем вилкой. Если что, добывается такой мозг из говяжьих костей ног, которые необходимо расколоть или попросить мясника на рынке. К примеру, из берцовой кости у вас получится около 120 грамм того, что нужно сотейник или кастрюльку с толстым дном высыпьте кусочки говяжьего жира и на слабом огне растопите. Когда жир покроет ровным слоем поверхность, около двух столовых ложек, выньте шкварки, они вам больше не понадобятся. Огонь ниже среднего, добавляем говяжий костный мозг. Он сразу начал плавиться. И лук. Мы его не жарим, только тушим до прозрачности. С минуту или меньше, чтобы отдал запах и вкус масла. И сразу добавляем рис. Начинаем интенсивно перемешивать. Вообще приготовление ризотто это постоянное помешивание. Иначе беда, все подгорит. Помешиваем пока все рисинки не покроются жиром. И более того цвет рисинок должен начать меняться с белого на полупрозрачный но ни в коем случае не поджаривать. Если видите, что начал желтеть, немного неправильно выбрали огонь. Минуты 2-3, оболочка рисинок стала полупрозрачной, начинаем добавлять бульон по половничку. Сразу помешивая. Огонь сейчас большой, самый большой, что у вас есть. Перемешали еще половничек. Бульон у нас рядом на соседней конфорке, Дело в том, что рис будет вариться при максимальной температуре жидкости. Жидкость, в свою очередь, будет пытаться подняться наверх. И если не перемешивать, низ нашей готовки будет поджариваться. А у нас стоит задача, жидкость должна впитаться в рис. Но при этом не переливайте бульон, иначе он будет выкипать, а не впитываться в рис. Поэтому по половничку добавляем и перемешиваем. Добавляем и перемешиваем. Это, в общем, не очень долго. Минут до 20. Когда у вас останется примерно треть того бульона, что было, добавьте в него шафран, буквально щепотку, и чуть увеличьте огонь под бульоном. Пусть прокипит, насытится. Щепотку не потому, что он дорогой, а он действительно дорогой, одна из самых дорогих пряностей в мире, а потому, что этого достаточно. Кстати, в Тибете цвет шафрана священен. И теперь добавляем бульон подкрашенный шафран. Такой бульон необходимо добавлять в конце, иначе аромат шафрана выветрится за более чем 10 минут готовки. При последней добавке бульона у нас рисинки станут в состоянии альден. Они уже не хрустят на зубах, но все еще достаточно твердые. А консистенция риса должна быть алонда, то есть консистенция довольно жидкой каши. Добавляем сливочное масло и пармезан. Не весь, только две трети. Остальное оставьте для добавки при подаче. Интенсивно перемешиваем и пробуем на соль. Если необходимо, досолим, перемешаем и выключим огонь. Зачастую к этому ризотто не подают ничего мясного или рыбного. Он сам по себе самодостаточен. Нежно-желтый с легким ароматом цветов, благодаря шафрану. Говорят, изначально эту арабскую пряность, попавшую в Милан с Сицилии, использовали как краситель для росписи соборов. Лишь позже, начав добавлять в пищу. Консистенция только с виду полужидкая. Пармезан делает ризотто кремовым. Каждая рисинка отдельно в этом кремовом ароматном блюде. К ризотто традиционно подают красное сухое вино. Наиболее похоже на него грузинское, настоящее, не из концентрата. Приятного аппетита! Бон bon аппетито! Знаменитая итальянская классика для вас. А мы вас ждем на нашем канале. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!